Девочки, мальчики, ну что, я вас приветствую на основных пространствах нейроведьмы. Мы сегодня снова говорим про любовь, которая у кого-то сбылась, у кого-то нет. Ну, и тема, опять же, тоже вас там забыть все никак не может. Я, знаете, вот такие расклады рекомендовала бы смотреть, если совсем что-то грустненько, да, там какой-нибудь говнишко там за окном, то дождик серый, то как-то мрачновато, и не хватает радостных эмоций, ты не знаешь, как себе едать, ты же не всегда будешь заедать, да, ну, съела ты там запрещеночку какую-то, да, там, ну, что-то налила там себе сидра, шампанского, еще что-то, вот, но ты же не будешь постоянно это делать, потому что это вред для организма, это просто обмануть, а вот, собственно, периодически смотреть расклады, кто же тебя не может забыть, да, и немножечко качнуть, опять же, свою женскую энергию из минуса в плюс, ну, почему нет, это абсолютно терапевтическая история, я такой сегодня буду для вас сказочник-терапевт. Сказочник-терапевт. Так, сейчас я выключу звук. Подождите. Мне нужно выключить звук, потому что я внезапно тут стала общаться с человеком, а человек не понимает, что мне работа. Ладно, давайте. Будем работать на Таро Филин. Да, Филин Райдер. Покажу, кстати, коробку. Она красивая. Это не российское издательство и даже не Лос Корабей. Шэньчжэнь, там что-то еще. Но это хороший Шэньчжэнь, знаете ли, качественный. Это, видимо, Китай. Вот, но хорошее на самом деле качество колоды. Это такая книжечка, все очень качественно. Мне нравится она в работе. Она достаточно мягкая, но информативная. Все эти еще золотые срезы, да, там красиво. Вот сегодня котики будут рассказывать, кто же вас не может забыть. 100% мы кого-то нароем, потому что уже повешены, уже кто-то влюбленный тут у нас. Давайте приступать уже непосредственно к самому раскладу. Что касается активностей, в которых я приглашаю вас поучаствовать, все у нас в комментарии в первом закрепленном под этим видео. Вот. Если вы не хотите терять собственную связь со мной, меня легко очень найти в Телеграм. Ну, пожалуйста, не пишите мне в личные, потому что я от этого немножко звереть начинаю. Особенно, когда вы пытаетесь там прорваться и писать какие-то голосовые сообщения, рассказывать свою судьбу. И считаете, вот что вот я должна это все выслушать. При этом мы с вами как бы не в близких отношениях, не надо так делать. Я, конечно, понимаю, что у вас проблемы с личными границами, но у меня-то их нет, поэтому давайте все же немножко держать друг друга на расстоянии, да, таких. Давайте любить друг друга на расстоянии, да, но при этом не терять страсть. Так, окей. Все, давайте в инфобоксе время начала вашего видео. Начинаем. Пристегнулись, полетели. Первый желтый, второй такой зеленый с вкраплениями красными, и третий очень похож на перепелиное яичко. А я пока буду думать, как себя порадовать, потому что я, конечно, сегодня как стахановец вообще. Просто сняла вам 4 расклада на будущее. Вот, ладно, давайте, единички, общаться с вами. Что, давайте про вас немного совсем чуть-чуть про вас. Чего тут у меня дама в активном поиске, в пассивном? Что там у вас в личной жизни-то интересное сейчас происходит? В отношениях? 4 жезлов. 4 жезлов. 8 жезлов. Ну, либо вы сейчас в активном выборе, да?
Тут вот какое-то, может, перебирание партнеров может быть, либо, да, мы показываем все лучшее сразу, то есть мы готовы, возможно, к каким-то отношениям. И вполне возможно, вы сейчас смотрите этот расклад, да, для некого мониторинга, кто же, собственно, из ваших поклонников, да, все никак не может забыть вашу энергетику, красоту, там какие-то поступки, может быть, сумасбродные, может, еще какую-то историю. Вот, потому что вы сейчас прям активно хотите выходить в люди. Вот есть такое понятие выходить в люди. Да, мы хотим внимания, мы хотим проявления в свой адрес. И как бы 4 жезлов говорит, что 100% мы, наверное, это понимаем. Да? А 7 жезлов от бонуса просто говорит о том, что мы смотрим, как же они тут устраивают ради нас рыцарские турниры. Или хотели бы, чтобы мужчины ради нас устраивали рыцарские турниры. Какое впечатление производите на мужчин единички? Какое впечатление производите? 9 чаш, да, как-то вот с вами приятно, хорошо, такой, знаете, мур-мур-мур. Да, 9 чаш очень приятная карта. Хорошо, что же там за перец, который все никак не может вас забыть? Кто такой? Краткое описание нашего персонажа. Человек, с которым вы можете быть на расстоянии, человек, с которым вас развела судьба, то есть, может быть, вы сейчас не пересекаетесь, да, потому что карта колесо фортуны вполне возможно показывает еще и как завершенный какой-то период, да, сейчас посмотрю, колесо фортуны с чем связано? 10 жезлов. Ну, вполне возможно, что у вас разворачивались какие-то события, но кто-то вот что-то не вывез, да, по 10 жезлов. Очень много, как вот, буквально, если сказать, что очень много палок в колеса, да, обстоятельства, видимо, сложились таким образом, что вы, видимо, не вместе. Вообще, на самом деле, вот есть у меня ощущение, что человек сейчас скитается в поисках себя. Давай сейчас немножко еще посмотрю, что у него сейчас в жизни происходит. Так, ну вполне возможно, что он борется с зависимостями по дьяволу, да, то есть они у него 100% какие-то есть, и вполне возможно, они его сейчас накрывают. Сейчас посмотрю, с чем это связано. Дьявол, рыцарь мечей. Да, он борется с зависимостями, смотрите, да, пытается побороть зависимости. Может быть, ему это свойственно, и он пытается с этим справиться, да. Вполне возможно, знаете, что человек, например, вот, который не может вас забыть, да, он вот как-то подбухивал, а сейчас отсыпается на состояние похмелья. Что у нас еще, что в жизни человека происходит? Рыцарь Пентаклей. Вот он понимает, говорит, что вот с какими-то зависимостями нужно завязывать, да, вот нужно взрослеть, он говорит, да, нужно взрослеть. Вот сейчас на данный момент не хватает абсолютно с неба звезд, вообще никак не хватает. То есть вот, может быть, если хватало раньше, то сейчас нет, как-то у него все не очень это радостно, да, не очень радостно. Что у него в личной жизни сейчас? Ну, а смотрите, отношения вроде как у него есть, да, 2 чаш. 4 пентаклей, да, то есть у него есть какие-то отношения. Есть какие-то отношения у человека, с кем-то он там в отношениях. Ну, эти вот энергетически, видимо, прям как-то либо не очень наполнен, да, либо он сейчас старается под эти отношения себя переделать, да, для этих отношений, под эти отношения, да, он старается себя переделать. Хорошо, вы для него кто сейчас, раз мы говорим, что не может вас забыть? Вы для него кто сейчас? Ну вот смотрите, на вас как раз падает семейная карта. Вы на бывшего какого-то смотрите? Вы были с ним в отношениях? Или просто вот настолько полноценный союз он с вами видел? 10 пентаклей. Да, такое ощущение, что вы смотрите на бывшего, либо да, с человека, ну, на человека, на кого прям возлагали надежды, прям очень большие надежды возлагали. Ну вот, собственно, сейчас вы точно не вместе, однозначно. Ну вот, наверное, не смотрели бы, да, вообще, да? Кто не может меня забыть? Вы с этим человеком что-то связывал.
Уж не буду натягивать сову, чтобы она не хрустела, да, там за уши, за крылья, на глобус. Но вполне возможно, что это тоже как-то могло с работой связано быть. Какие-то рабочие вопросы. Ну, давайте прям кратенько. Вы же такое любите МЧД, да? МЧД все-таки. Кто не может меня забыть. Человек, с которым были отношения. Просто МЧД. Просто МЧД. Вот. Что там, собственно, о чем думает-то? Сейчас это тарологи выписали бы вам целый девочки, карта силы, и это так сильно, вы прям его тянете. Ну и вот смотрите, вот он же кошак вообще по жизни, а с вами лев прям, да? И скорее всего вот это вот прям энергетически ему хочется заново вернуться в это все состояние. Такое, да, прям вкусная энергетическая, да, история. Женщина, с кем прям мур-мур-мур, да, и он действительно мог чувствовать себя вот этим вот хищником укращенным. Все такое, да, он об этом думает, да. Прям, может быть, хотел бы не думать, а вот думает, собственно. Вот, постоянно, да, что-то вот скучает, скорее всего, по состоянию, да, которое вот было с вами. А что там в чувствах-то? В чувствах. В чувствах король Пентаклей, не может вам, отпустить вас. Все же не может отпустить. Потому что, почитаем, конечно, короля Пентаклей как собственника. Да, вот он такое ощущение, что он даже в чувствах считает себя вашим мужем. По правосудию, да, по правосудию. Вот он, даже если вот как-то башня, если вот разбежались, вот все равно нет ощущения, что человек вообще ушел из вашей жизни, потому что он считает вас своей женой. А в действиях, опять же, если вы смотрите на бывшее, там дети могут быть по солнцу. А действия просто очень хорошие отношения к вам. Хорошие отношения, наверное, какие-то хорошие поступки. Угу. Ну, вот он не может совершать эти хорошие поступки, потому что хотелось бы вас смотреть и баловать, и радовать. Если, правда, смотрите на бывшего, которому мы запретили общаться с собой, там, с детьми непосредственно, то здесь он, видимо, будет пытаться пробить эту оборону, потому что до сих пор вас всех, видимо, чувствует своей семьей. Так, давайте еще, а что забыть-то не может? Знаете, наверное, потому что планы какие-то общие были, да, по шестерке мечей. Какой-то прям незакрытый гештальт у него, неосуществленные планы. Вот если он раньше, например, там сопротивлялся там вашему видению ситуации, то сейчас он такое ощущение, что он как будто готов идти на компромисс. Да, просто чтобы, видимо, шанс дали ему там на отношения. Обычно такие прям, крепкие отношения. Потому что вот он не понимает, что нужно прям что-то менять, что уже финал, что уже ничего нет, возможно, вас ничего не связывает. Он до сих пор считает вас своей семьей. Вот такая позиция по первому варианту. Может быть, знаете, девочка, если вот вы правда хотите в какие-то новые отношения, да, он там энергетически просто может не давать вам это делать. Влияет, кстати, он как-то на ваши новые отношения? Лаурс, все, отпустить вас никак не может. 7 чаш, 5 мечей. Есть такое, да, есть такое, что какой-то вот, может, момент ревности, накручивания себя, и человек прям не может понять, что все, завершилась история между вами. Он все равно как будто продолжает либо пытаться участвовать в вашей жизни, или хотел бы. Так вот. Так, ну что, двоечки, давайте смотреть происходящее с вами. Кто не может вас забыть. Для начала я вас посмотрю.
Вы. Так, двойка чаш. Кого-то влюблены? Не, мечтаете о любви, да? Мечтаю о любви, да, я-то тут при чем? Да, не, мы мечтаем, на самом деле мечтаем, мы прям в головушке своей рисуем картинку, как мы, собственно, да, хотим из состояния отшельника в тройку жезлов. Хочется, да, все-таки нам в эту тройку жезлов. Давайте, кто там, собственно, забыть не может, что там за персонаж. Тут сразу прям без дополнительных нюансов. Любовник какой-то ваш. Ну, любовник. Здесь, как это женщины говорят в возрасте, да, волшебство. Оно могло состояться, могло и не состояться. Сейчас. Девятка чаш. Семерка мечей. Да. Здесь либо мужчина там пытался добиться, скорее всего, сексуальной близости. Может быть, он там был женат, к примеру, да? Что-то, какой-то обман. Посмотрю, с чем связан. Кто-то сейчас девчонок смотрит, отлились этому козлу мои слезы, да? Угу. Ну, потому что это вот какой-то, знаете, момент, может, кто-то командировочный, он вы, да, кто-то такой, знаешь, у нас перекати поле, потому что это, может быть, это какой-то курортный роман, то есть это на время изначально было, то есть это не должно было во что-то затянуться и вырасти. Что у нас еще про вашу ситуацию? Рыцарь пентаклей. То есть это не, ну как тебе сказать, это не должно было вливаться в какие-то отношения. А человек на тот момент был в отношениях, вот, который, собственно, к тебе вот это все подкатывал? Был в отношениях на тот момент? Все сложно, да? Все сложно? В активно-пассивном поиске? Все сложно, короче, да, рассказывал? А что там сложно-то у него было в отношениях? Ну, понятно, просто, видимо, выбрать не мог, да, запутался в своих треугольниках. Повешенная тройка чаш. Такое все вкусное, как же и там, мне как обезьяна, да, мне к умным или к красивым женщинам. Тут, вероятно, два в одном. Так, ну и что там ваш любовник там? И что там ваш любовник? Что за обстоятельства встречи? Что там было-то между вами? Это тайные отношения однозначно. Что, верховная жрица? Видимо, вас скрывала или вы там его скрывали. Верховная жрица. Рыцарь чаш. Просто вот такой, знаешь, мур-мур-мур для радости, да? Мур-мур-мур для радости. И чем, собственно, это все, ну, с его стороны вообще чем закончилось? По отношению к вам чем? Так, тут тоже карта силы. Это какое-то прям очень сильное притяжение. Ну и что? Как? Во что это все вылилось-то? Расскажи. Слушайте, ну, если у вас были отношения, но они правда были тайные. Это были какие-то тайные отношения. Так, а с вашей стороны? Ну, сила 2. А с вашей стороны? А тут вот как бы такая история, что по этой карте, может, вы его, в общем, заставили выбирать все-таки, да? Карта выбора. Ну, не по влюбленный, знаешь, вот когда новая жизнь, когда уже принимаю решение. Угу. И все, короче. И пронзил нож там, да, сердце кошечки. Только кошечка вскрикнула: «Ой, ой, ой». Да, кто-то, короче, либо вы его пронзили ножами, либо просто заблокировали, потому что, скорее всего, видимо, поняли, что ситуация это вообще ни во что, да, не выльется. Правда? Короче, давай с его стороны вообще, как он к этому всему относится. Сожалел? Сожалел?
Ох, как сожалел-то. Ой, как прям плохо вашему котику. 8 мечей. Ну, явно в блоке, наверное, сидит, да? Сидит, короче, в темнице сырой. Не, надеюсь, что у него нет проблем с законами, потому что он тут какой-то гастролер на самом деле. Ой, сидит в темнице сырой, что там, скормленной неволе. Да, не, это вы вот принимаете решение. Так знаете, вот ощущение, что если даже кто-то еще у него там был, потому что он же, видимо, выбирал и перебирал, как я люблю говорить, харчами, потому что он вообще видит себя императором, его вообще все турнули, все, короче, видимо, сказали, выгребай сам вообще, потому что хорош сидеть на 25 стульях одновременно. Так, а чё, давайте это, чё забыть-то не может? МЧД? Смотрим. МЧД? Знаете, как очень часто бывает, что начинается новая жизнь, когда мы умираем в старых отношениях, да? Да иногда немножко умереть. Надо иногда. Потому что если оно зашло в тупик, мы же не будем головой туда стучать, да, как бараны в новые ворота. Так, окей. А мысли? Что забыть-то не может? Парчаж. А он такой это, в мечтаниях своих, да? В мечтаниях, парчаж. Может, детей там хотел совместно. Хотя вот что-то вот нет, не та энергия, чтобы он детей хотел, правда, парчаж. 6 пентаклей. Ты знаете, здесь вот, у меня ощущение больше, что как-то женщина, вот как вы, да, больше вот принимали решения в его судьбе в частности. Здесь на самом деле он думает о том, что он потерял как бы ваше мудрое руководство, да, мудрое руководство. Ну, определенную какую-то зону комфорта. Ой, слушайте, я так ржала, короче, можно я вам сейчас зачитаю? Я надеюсь, что сейчас мне в микрофон не будет фонить все, потому что я залезу. А может и не залезу, знаете ли. Я посмотрю, где это. А, вот, залезу. Телефон. Ну, Зай, не понимаю, Зай, а что сложного в том, чтобы готовить мне, следить за порядком в доме, выглядеть супер, всегда быть настроенной на секс, думать о совместном досуге и при этом зарабатывать хорошо? Но почему твоя работа должна мешать моему комфорту? А, Зай? Вот, короче, вот это «а, Зай» — это ваш второй вариант. Почему, говорит, твоя работа, значит, должна мешать моему комфорту? Что типа с тобой не так, Зай? Зай, что с тобой не так? Что сложного-то, Зай? Так, ну что, Зай, давайте смотреть. Чувства. Ой, как обиделся. Ой, как обиделся вообще. Сидит Абдул, губы надул. Мама она как говорила. Или помните этот мем, где эта грустная собачка, а у нее такой этот пузырь сопля из носа, понимаете? О, обиделся, обиделся. Он, короче, обиделся и до сих пор ждет, что вы придете просить прощения. Или, знаете, вот это вот все накручивает себе, прям накручивает. Вот это все накручивает в чувствах, да? Прям обиделся. Что вы, когда придете к нему там просить прощения, скажете, а уже не надо. Знаешь, такой пассивно-агрессивный, да? Тогда все, мне не надо от тебя ничего. Очень, конечно, интересная картина. Очень, да. Как он вас опрокинет, и как он вот это думает в чувствах постоянно. Потому что он очень сильно обижен. Действие. Стю придумал уже действие. Рыцарь жезлов. Он проявится. А его такое ощущение, что неожиданное, когда вот уже ему никому не надо. Да что в действиях-то? Да забыть-то не может вообще. Забыть-то не может. Так тому и быть. И что там?
Не, конечно, если он совсем придурок, то на зло женится на другой и скажет: Посмотри, кого потерял, и тут меня быстро подобрали, соответственно, да, заштопали как носок и оставили с собой жить. Потому что ты-то меня выкинула, да, на помойку, да, я ж еще ничего, меня ж можно там еще юзать и юзать. Подошла женщина нормально, подобрала, и вот. А ты вот, значит, меня выкинула. Вообще, на самом деле, он думает о проявлении, но я так понимаю, что он вот не рядом с вами совсем находится. Да, не рядом с вами находится. А зачем ему тогда проявляться-то вообще? Им какую-то навязчивую мысль что-то вам доказать-то. Ну, потому что вот, собственно, по королеве жезлов, ну как вот перед такой женщиной не проявиться, да? Он вам что-то доказать хочет. Доказать что-то хочет вам. Нет, может, он, конечно, понимает, что вы в чем-то правы были. Тянет очень сильно к вам, да, тянет очень сильно к вам, поэтому думает, короче, как перепереться. С чем, наверное, да? Может, с подарочками. Такая позиция была. Так, троечка, ну что, я вас приветствую. Давайте смотреть происходящее с вами. Кто там вас забыть не может. Так, ну что мы с тобой смотрим? Да, тебя, наверное, в первую очередь. Что там тебе интересно в жизни происходит, да? Вот здесь ты настроена на флирт сейчас. Может, и правда с кем-то флиртуешь, да? Паш чаш, тройка жезлов и прям готова, да? В приключения джунгли зовут. Паш чаш, тройка жезлов. Ты такая, да? Как это сказать? А барышня разделись и ждут. Тройка жезлов, четверка жезлов. Может быть, действительно ты прям на пороге отношений, да? У тебя есть какой-то бойфренд, к примеру. Ну, потому что тебя не показывают там ни в отшельнике, понимаешь, ни в запое, ни в загуле. Какой-то, знаешь, такое все по лайту. Вполне возможно, что начинают немножко сейчас осуществляться твои мечты. Вот я еще так почитаю, да? Что-то как будто цели, какие-то мечты, они сейчас немножечко начинают воплощаться. Да, есть такое, что вот ты действительно как будто сама уже знаешь, что кого притягиваешь-то. Чё кого, что кого. Чё в личной жизни, да? Чё в личной жизни? Вроде ж как неплохо. Шестерка пентаклей. Хорошо. Хорошо у тебя в личной жизни. Или карты говорят о том, что ты прекрасная женщина для личной жизни. Просто, не знаю, чудная, и умница, и красавица, и комсомолка, и любовница, и, не знаю, и мать-настоятельница, и что хочешь вообще. Столько ролей в тебе. Вообще полноценная, значит, по шестерке пентаклей женщина. Давай, кто тут тебя забыть не может? Потому что там тебя забыть не может, кошечку-то такую. Как же ее забыть-то можно? Он очень прям сильно пытался забыть, да, по десятке жезлов. Очень пытался забыть, вот.
потому что, видимо, может, у него очень какие-то хорошие воспоминания. Сейчас посмотрю. Что у нас здесь еще? 10 жезлов. Мгм. Как будто, знаешь, были вот многочисленные попытки, да, там, может, ссоры, примирения, может, там, выхода. То есть такой на контакт. Может, он просто такое ощущение, что он прям устал или устает там биться, да, в закрытую дверь. Потому что, как то знаешь, ресурсов-то у него больше не становится, да, то есть и он, ну, те же самые попытки, вот он продолжает с разных сторон, но совсем не этот, как это сказать, без каких-то экспериментов, без того, чтобы, вот ей это не нравится, я вот это вот попробую. Нет, он какой-то вот, ну, он привык вот так вот, да, то есть у него такое представление о свиданиях, оно достаточно примитивное, да, как-то вот грошей там сильно-то и нету по 4 пентаклей. Собственно, вот это вот карта звезды, поэтому ты вот для него какой-то прям недосягаемый, и он считает, что это именно по той причине, что у него нет достаточно ресурсов, грошиков-то нет у котеночка нашего. Что у нас еще? Что у нас еще, да? Мне, говорит, ничего нет, кроме моей любви. Ничего нет, кроме моей любви. Там реально чувства по отношению к вам. Вы, кстати, смотрите, вот в 3-м варианте прям чувства сильно вижу. Или там еще к кому-то есть чувства, да? 2 пентаклей. Что за ситуация? Или он еще не может определиться? 2 пентаклей. Потому что здесь точно не складывается. Здесь что-то, либо отношения на расстоянии, поэтому очень сложно, да, либо просто вот как-то вы очень разные и прям не срастается. Да здесь нет, здесь не то, что там кто-то есть. Он, знаете как-то вот он действительно как бы хочет быть с вами. Ну, явно он не может обеспечить вам те условия, которые необходимы. Просто не может. И как бы по справедливости, конечно, он себя сдерживает. Типа, ну да, вот она же такая, да? Какой он вас видит, давайте так. Какая же вы такая? Она же такая, говорит он. Дать еще одну карту на то, какая же вы там. Какая же вы там, интересно, кошечка там. Какая же она там. Ваш меч. Умная, да? Умная, может быть, хитрая. Так, умная, короче. 9 жезлов, да? То есть вот, может быть, вы просто сосредоточены очень сильно на своей работе, да, ну, по жезлам, да, учебе, кстати, может быть. То есть у вас есть какая-то определенная цель, и эта цель, она в приоритете. Она в приоритете, а он там типа сбоку, понимаете, отирается. У дверей вашей танцевальной студии, спортзала, там, не знаю, офиса. Вот такой вот он ждет, когда вы впишете его в свою жизнь. Что еще про вас думает? Надо брать, да? Надо брать. Сапоги хорошие, надо брать. Что вот, видите, прям вот новая жизнь. А новая жизнь как раз заключается в том, что если, опять же, быть с вами, это, скорее всего, поменять свою реальность, а он пока не знает как, да, там, может быть, стать более успешным, не знаю, может похудеть, у кого что, да, может быть, стать более эмоциональным, а он холодный сам, да, или стать более смелым, а он чуть не очень смелый. Вот что-то ради вас, да, ему придется обретать какие-то новые скиллы и навыки, потому что вы у него ассоциируетесь как раз с новой жизнью. Да, а он это не вывозит, смотри, да, все, 10 мечей, то есть все, он к этому не готов, его это все убивает и добивает. Ладно, давайте, а у него что в личной жизни? Мне прям интересно, что у него в личной жизни? Чувства-то есть к вам? А в личной жизни что? 3 пентаклей, да вроде что-то есть. Сейчас посмотрю. 3 пентаклей, 9 мечей. Не могу сказать, что там что-то есть, потому что смотри, если у него что-то есть, какая-то личная жизнь, она его точно не устраивает, и он там тоже, видимо, боится, что все висит на волоске, потому что он вечно виноват и что-то не устраивает. А если как бы нет, он очень боится отношений. Боится отношений. То есть вот отношения для него это пойти в его страхи. Сейчас я посмотрю относительно чего. То есть у него тот момент, что он так сильно в себе закрывается. Так
Так вот, относительно чувств, он вот это точно контрзависимый, это точно страдать будет, это точно боится очень проявлять свои чувства и эмоции. Ой, ясно. Так, ну что, бедолага здесь. Так, а что этот бедолага-то? Давайте посмотрим МЧД немножечко. Где, в принципе, нам уже стали про него рассказывать. Этот, короче, подкатывал однозначно. Может, какие-то тупые подкаты были. Ну, вот сразу, знаете, вот он не очень уверенный в себе, и вас это прям могло оттолкнуть. Могло прям оттолкнуть. Так, давайте, что там мысли? Проявиться, там, увидеться, поговорить, может, встреча какая-то, да, там, 8 жезлов. Может, это какое-то интернет-общение. 8 жезлов, 6 жезлов. Ну, он такой, знаешь, вот это я такой, прям вот как на коне в этот город заеду победителем, да. Я такой победитель. Потому что он действительно будет вам показывать, что у него все зашибись. Все нормально, все ровно там. О чем город шепчет, он все в курсе. А вот. А что касается чувств по отношению к вам, чувств 2 жезлов, да вот он как-то очень боится туда идти, потому что он же суровый пацанчик. Да, 2 жезлов, тут он такое ощущение, что он как будто голову себя включает и говорит, ты что, какие чувства? Какие чувства? Да? Вы знаете, вот в каких-то мечтаниях там черри, ну да, по солнцу это прям действительно то, что я бы хотела. Вполне возможно, что это правда моя мечта. И вот эта женщина проявлена, она существует. Да, смотри, солнце как бы и чашки. Да, но он очень боится туда идти. Очень боится по 2 жезлов, он туда идти. Там есть перспективы, может быть, он это видит и думает, ну я же тоже ей нравлюсь, я же это почувствовал и понял. Давайте одной картой, как он вообще вот думает? Он вам нравится? Король мечей. Да он голову сломал, нравится или нет? Он не понимает. Король мечей, да, как бы 6 мечей. То есть он говорит, как вообще понять эту женщину? Это же невозможно понять. А он постоянно, в общем, знаете, как отслеживает все время ваши реакции. Может быть, он придает им какой-то смысл, то есть этого смысла нет, а он придает этот смысл. То есть он прям вот каждое ваше действие, слово, он все анализирует, накручивает, постоянно в башке у себя держит, это прокручивает. Действия. Тут действий точно не будет никаких, потому что ощущение, что он сам себе по рукам бьет, да? Так, 5 мечей. И что еще? Рыцарь мечей. Ну, потому что, собственно, вот смотри, вот что касается мыслей и чувств, вот он действительно там может дать себе слабину, потому что он такой немножечко уязвимый. А действия, они какие-то достаточно грубые, да, грубого характера, грубого порядка. 5 мечей, рыцарь мечей. Может быть, смотрите на парня, который сейчас, например, в зоне военных действий. Действия, да, 5 мечей. Рыцарь мечей. Но это не то, что на вас как направлено, просто, может быть, это обстоятельства такие жизненные. Рыцарь пентаклей. Смотрите, если он в отношениях, он так все будет продолжать сражаться с ветряными мельницами, да, на самом деле. Но у меня есть ощущение, что он просто зарабатывает деньги. Деньги он зарабатывает. Это же, собственно, как-то связано еще с вами, потому что, может быть, не хватает чего-то. А если вот эта вся история, он ее решит с деньгами, то он будет к вам дальше подкатывать? Потому что он понимает, что в пустом клюве как бы к вам не подкатишь абсолютно. Где женщина требовательная очень. Женщина требовательная. Она такая встала, короче, руки в боки. А что ты мне принес, да? Как дети маленькие, да? Что купила? Что принес? И вот когда у него будет что принести, он начнет, да, есть ощущение, что он себя готовит, в общем, к тому, чтобы что-то вам дать, знаешь, вот дом, может быть, любовь, семью, что ему, правда, ему это очень важно.
когда начнет как-то подкатывать-то. Перевернутые колесницы, 7 жезлов. Знаешь, может, он вообще даже никогда не соберется, потому что ему кажется, что это какой-то прям запредельный уровень. Да. Маг, мир. Вот. А кем нужно стать, чтобы к этой женщине подойти? Королева жезлов, 8 мечей. Ну, потому что он видит вас в очень такой активной, доминирующей позиции. Может быть, мама, может быть, госпожа, да, то есть какие-то вот эти влажные фантазии. Вот хорошо бы, если бы она вот была такой, да, по отношению ко мне. Вот. Ему действительно вот как раз на вашей вот энергии, ну, знаете, классно расти, понимаете? Классно расти. А сейчас нет возможности это делать. Может, поэтому и рост замедлился. Ну, еще такая история. Знаете, почему забыть не можешь? Потому что он говорит, вдруг я там не все шансы еще упустила, а вдруг там есть какой-то шанс. И вот он постоянно вот это в голове все, да, но при этом там сильно действия-то нет. А в голове, да, очень много мыслей, а вдруг там не поздно, а вдруг там у нас что-то могло получиться, да, а вдруг там это про счастье. Вот такая вот история по третьему варианту. С вами была я, ваша нейроведьма.